Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitananda Sahoditam Sri Nanda Nandanang Bande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Binda Banam Manoharam Vanchakalpataru Vashaki Pasindu Bhavacho Patitanang Pavone Bhavishna Vibhyo Namo Namaha Mukankaroti Vachalang Pangung Lang Haitigirin Yatki Patam Hang Bandi Paramananda Madhavam Brindavai Tulsidevai Piyavai Kesavasacham Shna Bhakti Padi Devi Satya Bhattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naranchaiva Narottamam Deving Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodaksha Jagod Barana Deyam Sada Parivabhagnam Abhishtaduham Tethas Padam Siva Virenchanutam Saranyam Vetatiham Panotaval Bhavad Diputam Bande Mahapurushate Charana Arvindam Yat pada pallava nakachandamani chataya Bispuriji tokimapigo dushu adarshi Purunanu ragara sosagara saramurti Saradhikamai kada kifam karos Sri Krishna Chaitanya Prabhunita Ananda Sri Adyaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Ajanulambita bhujau kanaka budato Sankirtanai kapitaro kamala yataksho Vishambaro dijavaro jugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhutaro Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibha Rupam Bhuktin cha muktin cha dada sinitam Bhavan rupen sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamanango madapaharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagisha Jusho Badane Lakshmi Jasacha Vakshasi Yasyasthi Hide Sambhid Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, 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 Hare.
Joshua prasadat bhagavat prasado, Joshua aprasadat nagadugutu hopi, dhyangs tuvangs tasho, jasasti sandhya, bande gurusi charunar vindam. Joshua prasadat bhagavat prasado, Joshua aprasadat nagadugutu hopi, dhyangs tuvangs tasho, jasasti sandhyam, Bande Gurusi Charanar Vindam. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Paramahansa Jagadguru told that Guru Pad Padma is a transcendental media. Guru Pad Padma is the transparent media through which we can see everything what is what. I mean, Aprakriti Jagat. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Paramahansa Jagadguru told. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada сказал, что Гурупад Падма – это трансцендентный медиум, прозрачный трансцендентный медиум, через которого мы можем видеть все в том трансцендентном мире. Если мы игнорируем Гурупад Падму. Если мы игнорируем Гурупад Падму и пытаемся утвердить себя, в этом случае из-за вот неповиновения Гуру, этот термин неповиновения Гуру, неследование его наставлениям, мы не сможем нигде получить место во всех 14 мирах. Никто не сможет спасти нас. Все будут выгонять буквально. И вот Гурупад Падма – это трансцендентный, прозрачный медиум, через которого мы можем видеть все. Иначе наши глаза несовершенны. С незапамятных времен у нас есть материальное видение. И с помощью этого материального видения, несомненно, мы не сможем видеть ничего. Не сможем ничего понять. Это невозможно. Трансцендентный даршан и пракрита даршан. Они противоположны по сути. И вот трансцендентный даршан, они вот противоположны. Иногда мы можем найти какие-то преданные, принимают решения, что мы будем совершать баджан. И в то же самое время мы можем наслаждаться, не сможем оставить майя. Над майей сложно оставить, они даже не пытаются. И вот Шрила Прабхупад говорит, Бхагаван не сможет прийти в нашу жизнь. Если мы совершаем баджан и служим майе, Бхагаван не сможет таким образом прийти в нашу жизнь. Гуру Авагья – это очень... То есть важно следовать наставлениям Гуру, иначе мы не сможем находиться на духовном пути. И из-за Гуру Авагьи, из-за неследования наставлениям Гуру, мы разовьем материальные желания. И это признак. Кто-то может задать вопрос. Как осознать, что кто-то совершил вайшнава-апаратху, гуру-апаратху, как мы можем понять?
ее. Вот предыдущий день, воскресенье, я поехал в один матх. Не по своему желанию, нужно было по делу. И вот один саньяси хотел со мной поспорить, но он меня очень уважает, но когда я сказал об абсолютной истине, он хотел дать мне наставление какое-то, но не смог принять мои слова. И после этого я ответил ему очень аккуратно, но он все же не был готов принять, но в итоге не нашел, что ответить. И вот он пришел, я посмотрел на его лицо. И вот его лицо изменилось, как-то он хотел мне манго угостить водой, и я сказал, что я это не ем. В общем, его лицо как-то очень сильно изменилось. И вот утром, буквально утром, все хорошо было. Днем совершил оскорбление в адрес лотосных стоп Гурупадпадмы, и лицо его даже поменялось, поскольку в шастрах Бхагаватам говорится. Осознанно или неосознанно, если мы совершаем оскорбление Вишнава Парадху, Гуру Парадху, и поэтому в Нама, в списке оскорблений святых имен, первое – это Саду Нинда. И вот на продолжительность нашей жизни, если мы у нас продолжительность жизни 70 лет, то, скажем, то из-за оскорбления оно уменьшится. И вот этот человек, он был со мной. Ну вот, в общем, даже лицо поменялось. Ну, как хулиган стал. И вот если кто-то совершает Вишнава Парадху, Гуру Парадху, то в этом случае он теряет все. И Бхагаван тоже он не даст. Не даст ничего хорошего. Вот как Дурваса Муни, например, он захотел сражаться, но оскорбил Амбариша Махараджа, он ничего плохого не сделал. Он хотел служить ему, выразить почтение. И Амбариш Махарадж не хотел, ждал его. Поскольку нужно еще кадыша был, нужно было паран прервать, и тут время парана ограничено. А Дурваса задержался специально, не приходил, уже время подходило к концу, и вот нужно было и паран провести, и
этого накормить сначала, Дурваса. И вот он думал, что же делать, он, нельзя его игнорировать. Второй, если не придет, то обет Экадыши нарушится. И вот он спросил брахманов и вайшнавов, дайте совет, что же делать, каково гармоничное решение, чтобы я... И неуважения не было в его адрес, и также Экадыш я бы соблюл, и все саду, они посоветовали, поскольку ты постился без воды, совершил нирджал. Вот есть несколько вариантов, так как можно поститься на Экадыше. Вот предыдущий день, по-хорошему, нужно один раз в день есть перед Экадыше, в день Экадыше поститься без воды, следующий день есть один раз в день. Ну и совершать санкиртан, и не спать по возможности. Вот там Бориш Махарадж совершал так Экадыше по всем строгим правилам. И вот эти брахманы и вайшнавы посоветовали, что поскольку ты совершал Экадыш без воды, спастился, то ты можешь взять каплю, ну не каплю, а даже травинку, подобную росинке, которая в процессе... В общем, утром, которая появляется на траве, вот такое количество воды, ты можешь взять травинкой, зачерпнуть такую каплю буквально, даже меньше, чем каплю воды, провести этим мизерным количеством пран, и таким образом ты и пран проведешь, и Дурваса не обидится. Но Дурваса обиделся, настолько обиделся, что прямо затрёсся от злости, как он посмел, он проклял его. Что случилось? Сударшан чакра, она следовала за Дурвасой Муни, поскольку он совершил вайшнава парадху. Можно вспомнить, что Динья говорил о читании Бхагаваты, даже Шанкар Бхагаван не может совершить вайшнава парадху, но даже Шанкар Бхагаван, он однажды совершил ошибку и был наказан за это. И нет прощения таким. И вот Амбариш Махарадж, он великий, преданный. И преданный значит тот, кто, у кого нет зависти и вражды никому. Преданный значит по-настоящему преданный, кто говорит харикатху, совершает киртан, пытается принести благо всему миру. Как это возможно, что он чей-то враг? Это невозможно. Вайшнав, у него есть 26 качеств. Первое, никакой вражды, враждебности в чистом вайшнаве. Но он может утвердить сиддханту. Но не значит, что он хочет обидеть кого-то. И вот Сударшан чакра всегда защищает чистых преданных. И вот Сударшан чакра сейчас вот разгневалась и следовала за Дурвасой, чтобы наказать его. Дурваса Муни, он не мог уже нигде находиться. Он отправился к Шанкару, Шанкар отверг его, потом к Брахме, Брахма тоже отверг. Потом он отправился к Вишну Бхагавану, но он тут сказал, что ничего не сможет сделать. Что ты должен идти и просить прощения у того, у кого ты оскорбил, у Амбариша Махараджа. Я ничего не могу сделать. И так или иначе, Дурваса Муни, он вынужден был прийти к нему, попросить прощения у лотосных стоп Амбариша Махараджа. И смотрите, сам Дурваса Муни, он пришел, он Шанкар Амша,
Дарасани, кто-то обычный, он проявление Шанкара. Шанкара. Буквально часть Шанкара и даже Дарасамуни не был прощен. И вот суть в том, вот если какие-то старшие в нашей жизни благословили нас, то из-за овощного аппарата эти благословения, они нейтрализуются, аннулируются. Или любая дарма, Бхагавад-дарма. Если кто-то постился, ну какие-то благочестивые дела совершал, то плоды их из овощного аппарата, они тоже аннулируются. И продолжительность жизни уменьшается. Это вайшнава-падха. Вишна Чакравати Пад говорит. Никакие полубоги никто не может защитить. Садгуру, сад Вайшнава, если вы совершите оскорбление в адрес подлинных вайшнавов, то это станет причиной нашего падения. И вот вчера я говорил, обычно люди думают, падение – это общение с женщинами там, или еще что-то, но это неправильно. Но, с одной стороны, как бы правильно, человек взял обет на себя, что он не будет общаться с женщинами. Если нарушает свои обеты, то это падение, но это далеко не все так. То есть падение, что значит? Fall down means your consciousness level can go down. Scientific. Fall down means, what do you mean by fall down? Что some такое mango падение? Если манго падает с дерева, то тут имеется в виду падение, значит потеря сознания, уровня сознания. Даже сознание может опуститься на уровень животного. И поэтому вот это такое падение опасно. И вот Юшитсанга, что значит? Это стремление к наслаждениям. Если человек получил, идет духовным путем, я принял. А какие-то духовные обеты он не следует им, то и стремится к наслаждениям, то это и есть падение. Один из видов. И вот я приведу несколько примеров. Например, случай. Рамачандапури. Это он ученик Мадхавендапури Пада. И что он сделал? Он вроде ничего плохого не делал, даже с женщинами не общался. Внешне он был настолько отречен. В своей отреченности мог превзойти любого саньяси брахмачари. Настолько был отречен, настолько аскетичен, настолько он был...
Ну, внешне хорошо у него все было, в общем, но совершил оскорбление в адрес лотосных стоп Мадхавендра Парипады. Что он сделал? Он дал совет Гурудеву, что это оскорбительно. Мы не должны давать советы Гурудеву или какие-то наставления, это оскорбительно. И когда наш Джагатананда Пандит, он хотел дать совет Санатани Гасаю, и это не недостаток Джагатананда Пандита. Санатан Гасай спрашивает, мое тело полно, и вот я заболел кожной болезнью какой-то, это не проблема Джагатананды, что он говорит, что мое тело вот, какой-то кожной болезнью, проказой какой-то заболел. А Махапрабху приходит, обнимает меня, и вот весь этот гной с меня, с моей кожи попадает на него, и я чувствую себя неудобно, не знаю, что же делать. И Джагатананда Пандит сказал, лучше, если ты вернешься во Вриндаван, после Радхаятры, после праздника колесниц, лучше, если ты вернешься во Вриндаван, поскольку это то самое место, данное Махапрабху тебе, Санатан Рупа Джива. И вот он только это сказал Джагатананда. Вроде ничего плохого, даже не совет дал, а просто подумал, что сказал, что он думает, поскольку Махапрабху дал тебе место в Вриндаване. И вот Санатан сказал, да, хорошо, ты прав, я пойду. И тем временем обсуждение было между Санатан Гасаем и Махапрабху. И случайно Санатан Гасай сказал Махапрабху, что Джагатананда дал мне наставление отправиться во Вриндаван, поскольку здесь я не получаю никакого блага, вот только я заболел какой-то проказой, весь хожу в гной, и Махапрабху не слушает меня и все равно обнимает. И Махапрабху сказал вот даже такие слова, что тело Вайшнава, оно не материальное, оно трансцендентно. Если мы презираем пренебрежение Вайшнаву, выражаем из-за того, что он болеет чем-то или еще что-то, то это плохо. У меня никогда такого не было, я служил Вайшнавам, даже если они болели чем-то. Поскольку Гуру Махарадж дал мне урок, что Вайшнавы не могут внешне выглядеть, как обычные люди, но не трансцендентные. И вот какие-то преданные заболели этим. Чайтанья Гаудимати в Калькутте. Кто-то там раком заболел, и вот мне дали. Он еще домохозяин был, но Ришикеш Махарадж сказал мне, чтобы я позаботился о нем, поухаживал за ним. И вот какие-то вайшнавы. А вот там один был. Какой-то преданный из Бангладеша упал с этого. Вообще во Вриндаване там на Кешигате упал с крыши. Причем упал. В общем, как вот там третий этаж упал на камни прям. Вот там еще две сетки от обезьян были. В общем, он упал на эти сетки. Одна сетка не выдержала, порвалась. Вторая тоже не выдержала, порвалась. В общем, в Агру, в больницу отправили. Доктора сказали, что шансов ноль. Вряд ли он выживет, но вот так или иначе выжил. Но вот сумасшедший остался. И вот мне пришлось за ним 12 часов в день сидеть, за ним ухаживать. Еще другой преданный тоже за ним ухаживал 12 часов в день оставшийся.
И Гурудев сказал, что я служу ему, что я должен думать, в смысле, что я служу этому преданному, что я служу Гурудеву этим. И вот Махапрабху говорит, если я выражаю какое-то пренебрежение телу Вайшнава, видишь, что он болеет чем-то, то Кришна будет недоволен этим. И вот Махапрабху сказал, что Джагадананда дал тебе совет, кто он. Он младший преданный, буквально вчера родился и дает тебе советы. Махапрабху очень разгневался. И Санатан сказал, сейчас я понял, сколько любви ты имеешь к Джагадананде. Мне выражаешь какое-то сухое почтение. Махапрабху сказал, нет, нет, ваша честь должна быть защищена. И вот этот пример. Рамачандрапури, он хотел дать наставление. И ученик Вамана Госвами Махараджа, он тут тоже единственный иностранец среди его учеников. Он мне очень уважал, очень сильно, не могу сказать. Письмо даже написал мне, но внезапно, когда я начал говорить, что вот это то не так, это не так, он как-то не был согласен с моими утверждениями. Я привел примеры из Чайтанья Чайтамриты и других мест. Ну, в общем, потом увидел, что что-то с ним случилось. Лицо даже поменялось. Он хотел мне дать какие-то наставления, но все же нужно вести себя в соответствии с Сиддхантой Шрилы Прабхупады. И вот Рамачандрапури, он дал наставление Мадхавенде Пурипаду, лучшему из Парамахамсы. В этом было его оскорбление. Из-за этого оскорбления он упал. Но внешне мы не можем найти, что никакой сатсанги он внешне не совершал. Даже с женщинами не общался, но все равно упал, еще хуже. Валабхачарья, он был на грани падения. И вот когда вот кто-то сказал, что не уважает Шридаса Госвамипада, и написал свои комментарии, Махапрабху сказал ему, что тот, кто не подчиняется с вами, то есть мужу, женщины, которые не подчиняются мужу, они подобны проституткам, поскольку Шридас Госвамипада написал комментарии по милости Нарисимха Дева. Шаста говорится об этом вот так. Нарисимхадев явился в Бадраке, перед Пури есть станция Бадраке, вот там на горе Нарисимхадев явился в своем бхаджан-кутире и благословил его. Все шастры, все знание шастры явилось в его сердце, этот Шридас Госвамипад, он написал комментарий. Он пионер. Есть 18 комментаторов авторитетных, но все же Шридас Госвамипад, он лучше. И мы должны выражать почтение ему, а если кто-то пренебрегает им, то вот Махапрабху очень разгневался на него и хотел выгнать. Я имею в виду Валабхачарья. Это было падение Валабхачарья. Его уровень сознания опустился сразу же. Because Mahaprabhu took seva from him in Allahabad when he was in previous home. When he was
Но он сразу понял это, поскольку он служил Махапрабху, когда был в Аллахабаде в своем предыдущем ашраме. И поэтому Махапрабху, он как бы предостерег его от падения. И по милости Махапрабху он понял, что да, я совершил ошибку, оскорбление. Я не должен был говорить так. И Махапрабху, он и вот и он понял и попросил прощения Махапрабху. И Махапрабху сказал, что это нехорошо. Как ты можешь игнорировать Шридхара Свамипада по его милости? Все мы. Махапрабху говорит, что мы все поняли значение Бхагаватам, а ты хотел отвергнуть его. Его комментарии, они очень простые для понимания. Если кто-то не понимает санскрита даже, ну, немножко знает, и вот если он будет читать, то поймет, что здесь очень простой язык, но все же имеет глубокое значение. И вот комментарии Шридхара Свамипады. Опять какие-то преданные. Очень прекрасные преданные Вамшидаджи. Мы никогда не слышали имя Вамшидаджи. Не наш Вамшидаджи. А там во Вриндаване в Снибарке Сампрадая кто-то. Сампрадая Вишна с вами. Шридхара Свамипад. И вот он, у него было уважение к Шридхара Свамипаду, и по его милости он написал комментарий на комментарий Шридхара Свамипада. И вот он написал комментарии на комментарии. Например, есть одна шлока. Он приводил сначала комментарии Шридхара Свамипада, и потом со смирением раскрывал этот комментарий еще больше, поскольку Шридхара Свамипад, он писал кратко, Вишвана Чакравати подробно, иногда на страницу, иногда на две, вот Вишвана Чакравати писал, но Шридхара Свамипад, он писал кратко, но точно, и вот комментарии вам Шридхараджи во Вриндаване, вот он свой комментарий написал на его комментарий, И вот в этой шлоке говорится, что он получил милость Нарисимхадева. И вот Валапачарья, хотя он был хорошим преданным, но все же был на волоске от падения. Сколько примеров я могу привести? Брат Кришнадас Кавиарджи Госвами в его предыдущем ашраме, он хотел игнорировать значимость Минкетана Рамдаса, и это тоже стало причиной его падения. Кришнадас Кавиарджи Госвами открыто написал сочетание Чайтамрити, смотрите, Минкетана Рамдас, он ушел, сломав флейту вамши, и ушел с этого места. И Кришнадас Кавиарджи Госвами пишет, Сарванас – это падение. И в то время, когда он ушел с этого места, то тогда мой брат, вот он пал. Сарванас – это падение. И его падение, как бы, ну, в смысле, сознание опустилось. Люди думают, что падение – это общение с женщинами, но таких примеров тоже много, что те, кто принимают обеты, но не следует им, те, кто стремятся к деньгам, к положению в обществе, к славе,
такой гуру не может дать вам подлинную силу. И внешне они вроде с женщинами не общаются, но глупое общество не понимает, каково подлинное значение падения. И вот Вриндавана дас Такур Махашой, Шрила Прабхупада говорит, знаете, наверняка, что Вриндавана дас Такур Махашой, он единственный гуру в нашей Гауди Сампрадае. Единственный гуру. Да, да. Поскольку он Вьясадев. Даже Махапрабху, он предан лотосным стопам Вьясадева, хотя он сам Шри Кришна. В форме Кришны, Бхагаван Шри Кришна. Когда Кришна пришел, то в то время Кришна он хотел, он выразил очень много почтения Вьясадева. Когда Кришна пришел, то в то время Вьясадев уже был там. Он очень много почтения выразил ему. И когда Бхагаван Шри Кришна пришел в форме Шри Чайтанья Махапрабху, в то время он тоже выразил очень большое почтение Вьясадеву. Иначе почему Махапрабху организовал Вьясапуджу? Вьясапуджа уже была, она не нова. И что Махапрабху хотел утвердить? Махапрабху хотел утвердить великое, уникальное значимость ачарьи. Ачарья тот, кто ачарован. Не думайте. Ачарья значит ачарован. Но как долго? Но в то, пока и пока ачарья находится в Гуру Парампаре, в ее преемственности, до тех пор мы можем обрести силу от него. Как он, и Шрила Прабхупада говорил, что ачарья никогда не может быть выбран или избран. Он самопроявленный. И он самопроявленный. Ачарья, он самопроявляется. Шрила Бхакти, он такого никогда не... не совершал Абхишеку Шрила Прабхупаде. Шрила Прабхупада уже был ачарья. Нишидар Махарадж, он уже был ачарья. Они самопроявляются. Кто-то может критиковать их и отправиться в ад. И какое дело это для нас? К сожалению, сейчас люди очень трусливые, а об абсолютной истине мало кто смеет заявить, все заняты сохранением своего положения в каком-то обществе. Вот такие, особенно те, кто занимает посты ачарьи, если такие люди трусливые, то ничего хорошего от их нахождения на месте ачарьи не происходит, один негатив. Таким образом, такие ачарьи, которые только занимают пост ачарьи и не делают ничего полезного, и они сами вместе со своими организациями уходят в канализацию буквально. И вот ачарья значит ачаран.
Если нет ачарана, то это он не ачарья. Если я буду говорить харикатху только на эту тему ачаран, вы будете удивлены. Ачаран настолько могуществен. Ачаран, он ачаран. Ачарья – тот, кто следует всем вайшнавским принципам. Его жизнь свою ведет в соответствии с принципами Шримана Махапрабху, и ачаран имеет великолепную силу. Человек, если кто-то он считается ачарьи знаменитым с точки зрения каких-то людей, но может по факту не быть ачарьи, хотя может считаться. Есть много примеров, времени мало. Какие-то преданные, у них есть ачаран. Он много следует всему идеально, нету, он не столь известен с точки зрения обычных обывателей. Ну а другие, ну если он оказывается на какой-то трибуне, откуда на Вьясаса, ниоткуда, и начинает говорить харикатху, то это чувствуется, что он ачарья, и что он одобрен Махапрабху, и Шрила Прабхупадой, Гаур-Кишор Бабой. Если он оказывается на том же, ну, на одной трибуне с падшими ачарьями, то эти падшие ачарьи начинают испытывать страх. И сейчас даже можно эксперимент поставить. То есть, если на собрании присутствует какой-то подлинный ачарья или саду, который всему идеально следует, то другие такие недостойные люди, скажем, занимающие посты ачарьи, они начинают бояться, трястись. И вот однажды я был на собрании в Бихаре, это в Калькутте. И вот я был занят в то время, публиковал книги, но так или иначе выкроил время. И вот далее там времени минус 10-15 запретили записывать. В общем, начали что-то там возмущаться. А потом я еще пришел, там еще играли на этой фифи с гармонии. Ну, я удивился, что за место Татьяна, не то, куда я пришел, поскольку на гармошке в Гаудимадхи несерьезно играть. Считается таким сахаджийским инструментом, и ни в одной серьезной духовной организации не используется. И вот когда Махарадж пришел, увидел тот этот саньяси, играющий на гармонии, на физгармонии, меня увидел, сразу испугался, бросил эту физгармонию, убежал.
не только в Бихале это было, вот в этом 24-м Парганасе. Один ученик, мне стыдно говорить, что он ученик, хочу более научный термин подобрать. Вот, ну, такой, скажем, последователь Шанты Госвами Махараджа не знал, что на том собрании был, и вот он пел какие-то сахаджийские киртаны, сидели ачарьи, слушали, когда пришел туда, начал. И вот я сказал, ученик Шанты Госвами Махараджа, что таких людей, играющих на гармонии, он бил по морде тапком, а вы тут этим занимаетесь. И ну, вот ему стыдно стало, он прекратил. Ну, хотя вроде много ачарьев было, никто даже не сказал, как себя вел Шанта Махарадж по отношению к тем, кто на этой физгармонии играет. И вот один за одним я могу привести примеры, через которые я могу показать вам, что люди могут быть какие-то саньяси, ачарьи могут быть падшие, но внешне это не все замечают. Вот один амок, он этот муж дочки Сарвабхаума Бхаттачарья. И вот Варанаси, известный Майваде. И в Харидваре. И там я видел Майваде, известные, если посмотреть на них. Ну, можно видеть, какую силу они имеют, они аскезы совершают суровые, но бхакти, преданности в них нет, но все же из-за аскеза обрели силу, это чувствуется. Ну, видно, что из-за этих аскез какая-то сила у них есть, но эту силу их внутреннюю с бхакти не сравнить. Равана, Хиранья-Кашипу тоже из-за аскез обрели какое-то могущество, но что толку от этого? И таким образом Шрила Прабхупада говорит, они Майваде, они заявляют, что находятся на высшем уровне отречения. Но что делать с этим отречением? Если этими аскезами, если Господь недоволен этим. И вот Махапрабху сказал, что эти майавади, они худшие из всех йошит санги. И чудесно. Шрила Прабхупада сказал, что они худшие из йошит санги, хотя они находятся на высшем уровне отречения. Но Шрила Прабхупада говорит, что они худшие из всех сатсанги. Они учились йошит санги, поскольку они хотят захватить пост Брамы. И это оскорбительно по отношению к Браме. И поэтому бхакти не могут обрести. И вот падение. Многие ачарьи критикуют вайшнавов, но внешне. Они с женщинами не общаются, но все же падшие, еще хуже. Если я разовью огромное влечение к какому-то спорту, например, если вроде преданные любят спорт, хотят стать спортсменами или еще чем-то, то это йошит для таких людей. Но
И вот если кто-то использует Гуру Вайшнава для своих корыстных целей, то его сознание падает, опускается, и каков... И если мы совершили подлинную Вайшнава Севу, Гуру Вайшнава Севу, то какой признак это желание совершать Харикатху, совершать Харинам и Харикиртан? И вот Вриндавана Стакур Махашой, он единственный ачарья в нашей Гауди Сампрадае, это правильно, поскольку все должны находиться в должной, правильной наставнической преемственности, и все, что мы делаем, оно тоже должно через Ясадева так идти наверх. И вот Ясадева — это не человек. Ясадев — это он наивысший, лучший из ачарья. Он единственный ачарья. Единственный, значит, вся энергия, все, что у нас есть, все должно прийти через этот канал, через эту наставническую преемственность к нему. И много раз я говорил, очень сокровенный Сиддханта Такиляча, и будьте осторожны, осознанно или неосознанно, если вы совершаете Вайшнава Парадху, Вриндавана Стакур Махашой, единственный ачарья в нашей Гауди Сампрадае. И все, весь почет, все уважение должно идти в адрес Ясадевы. И Вриндавана Стакур Махашой, он сын Нарайани Деви. И кто это Нарайани Деви? Нарайани Деви — это дочь Шрирам Пандита. Шипоти, Шинидхи, вот четыре брата Шривас Пандита. И Нарайани Деви — это дочь брата Шривас Пандита. Когда Шри Чайтанья Махапрабху проявил Бхагават Бхаву, Бхагаван Бхаву в Шивасангане, и в то время на Райне Деви ей было 4 года. Махапрабху начал говорить на Райне, о Нарайне. Плач, зови Кришну. Махапрабху хотел дать ей прему. И эта маленькая девочка не знала, что такое Кришна Прама, но она была Кришна Прама и начала плакать, зовя Кришну, как сумасшедшая. И Махапрабху, он хотел показать это чудо. И когда ей было всего 4 года, в то время очень часто Махапрабху, он отдавал ей, он отдавал ей остатки своей пищи. И вот он принимал прасад в Шивасангане, отдавал остатки пищи на Райне. И вот Махапрабху, когда дал ей остатки своей пищи, что это значит? Вриндавана Стакура пишет так. Махашой, он говорит с читанием Бхагавати, и говорит, что Нарайани Деви, маленькая девочка, она обрела милость Махапрабху. И вот Шрила Прабхупада пишет, это была причина, по которой мы обрели Вриндавана Стакура Махашая, что он родился из чрева этой Нарайани Деви. Иначе было бы невозможно. Шрила Прабхупада сделал такой комментарий, что это единственная причина, по которой мы обрели
вот читание лила, Вьясадева, читание лилы. И действительно, он таков. В Кришна лиле есть Вьясадев, и вот в Гора лиле. И вот там он был Кусума Пирасака, друг Кришны, который участвовал в его лиле Кусума Пирасака. И Вьясадев, и Кусума Пирасака, они все вместе вошли в тело Вриндавандас Такура, явились как Вриндавандас Такура. И вот таким образом, когда четырехлетняя девочка, и в то время была такая система, что девочек выдавали замуж где-то в возрасте 8 лет, сейчас, сейчас попозже. Сейчас поменялось все в Индии, но в то время мальчиков где-то с 10 до 12 выдавали, девочек где-то с 5 до 12 где-то. И вот Малини, Малини это жена Шиваса. Малини – это жена Шивас Пандита. Малини Ма, ее дом отца был в Мамгачи. Значит, они в Раджавасе изначально. И этот дом конкретный, где Нарайани Деви, она была выдана замуж за прекрасного человека, брахмана, но он умер, когда Вриндаванадас Такура Махашой, еще до того, как он родился. Вриндаванадас Такура родился, но отец его уже умер к тому времени. И вот их финансовое состояние было плачевно, настолько плачевно, и что Нарайани Деви вынуждена пойти на работу в дом Васудев Датта. Васудев Датта, он очень важный человек перед Гаурангой Махапрабху. И вот он просил, чтобы Махапрабху освободил всех живых существ и отдал ему страдания, грехи всех живых существ, и он будет страдать. И он был подобен Рунтидеву. И вот Рунтидев говорит, что он должен служить Бхагавану через карма-йогу. И вот наш Джада Бхарат, он хотел служить Бхагавану с помощью гьяна-йоги. И вот он и вот в доме Васудев Датты и вот там Вриндавандас Такура родился и потом образование получил. Отец умер, денег было мало. И вот и it was discovered as a unique personality.
И вот особенность Вриндавана Тхакура Махараджа, то, что никогда не шел ни на какие компромиссы с сахаджиями. В то время браманы, сахаджи, они могущественные были. Все общество было под их властью. И вот они очень силу имели тут. Но Вриндавана Тхакура никогда не шел ни на какие компромиссы, не придавал им значения. И поэтому они хотели как-то оскорбить Вриндавана Тхакура, писали про него всякую ерунду. В какие-то скандалы его втягивали, чтобы его не, ну, как-то опозорить пытались. Но если он был выбран Бхагаваном, кто его остановит? И вот Вриндавана Тхакура был великой личностью, кто никогда не шел ни на какие компромиссы с сахаджиями, браманами, ни с кем. И вот он был последний ученик Нитьянанды Прабху. Гауранга Нитьянанда. Это было сердце Вриндавана Даса, он написал в каждом шаге. И вот он имел огромное уважение к Гурудеву, к Нитьянанде и Гауранге Махапрабху. И таким образом, и так времени мало. И он был последний ученик Нитьянанды Прабху. Он получил указание от Нитьянанды составить описание Гора Лилы, но Вриндавана Тхакура Махараджа хотел написать Чайтанья Бхагавату на основе Лилы Нитьянанды и Гауранги вместе. И он сказал в конце, когда он закончил описывать все, он написал пояснение, написал по скриптам, что из-за огромной любви к лотосным стопам Нитьянанды, моего Гурудева, я вынужден был описать всю лилу Нитьянанды, а гору. Последнюю часть Гора Лилы я не смог описать. Но кто-то придет вскоре и все это опишет. Он сказал, что я был погружен в Нитьянанду Лилу, Гора Лилу также, но последнюю часть Гора Лилы я не смог описать, поскольку я был занят этим. Но какая-то великая душа явится и продолжит. То есть эта сева была отдана Кришнадас Кавираджа Госвами. Но одно чудо. Кришнадас Кавираджа Госвами всегда и везде, каждую часть секунды, он просил прощения у Вриндавана Тхакура, что по милости Вриндавана Тхакура Махараджа я пишу это читание Чайтамриту. Я никогда не совершал и не хотел совершать никаких оскорблений в адрес лотосных стоп Вьясадева. И вот он пишет на бенгале, что никакой человек не мог написать этой книги. И вот никто, кроме Вьясадева, не мог написать такого. Эта книга лучшее свидетельство для нас, Гаудии, относительно Гора Лилы и Нитьянанда Лилы. И Вриндавана Тхакура Махараджа, он единственный, кто хотел проявить, показать такое плачевное состояние социальной системы в то время.
сейчас ничем не лучше. Политическая, духовная жизнь, спортивная там, сфера, все. В общем, в Индии все плохо с этим. И сознание людей день за днем опускается все ниже и ниже. Не знаю, что будет лет через 20. И вот я видел 25 лет назад, да что 25, да 10 лет назад, видел, что какие-то серьезные люди были, а сейчас не наблюдается таких. Это влияние Кали, влияние Махамайи. Она мешает нам совершать Харибаджан и прийти к подлинному саду, чтобы узнать подлинные знания. Все заняты какими-то другими посторонними вещами. На словах могут, конечно, сказать, что жизнь коротка. Но понимают ли это, что жизнь коротка? На словах многие могут сказать, но понимают ли они это, если... Но мы должны думать о Гуранге. Но... Глупые люди не понимают, кто такой саду, кто не является саду, даже основы не знают. И заняты чем-то посторонним, что сделать. И вот Вриндавана Дас Тхакур Махасой, Шрила Бхактивинода Тхакур написал комментарий, что Вриндавана Дас Тхакур Махасой, он единственный, кто подробно описал социальную, экономическую, духовную и другие сферы. И не только это, но и Шрила Бхактивинода Тхакура, Шрила Прабхупада, они сказали, что он был пионером буквально. И вот он был Адикави, не только. И вот у Вриндавана Дас Тхакура Махасой, Шрила Бхактивинода Тхакура, Шрила Прабхупада говорят, что они были адикави изначальные. Ну, в общем, этот Бенгали был пяти. В общем, благодаря Вриндавана Дас Тхакура Махасой этот бенгальский язык стал более такой изысканный, более, в общем, развил он Бенгали, это был в таком каком-то непонятном состоянии. И вот Вриндавана Дас Тхакура Махасой, он отправился в Кетури, Утсав Джахнави Маты. И вот он отправился участвовать в этом таком самом знаменитом, самом крупном празднике в Кетури. И Джахнава Мата, она была организатором всего этого, Шринивасачарья, Рамачандра. Шринивасачарья, Нарутам Такур, Шимананда, кто нет. Вечно. В общем, мы все преданные приехали туда, с Вриндавана, Майяпура, с Пури, со всех других мест. Преданных было столько, что сложно было посчитать. Джахнавамата, когда она начала готовить для божеств,
И чудесно. Вриндаванда Стагва Махасой, Гурупад Падма говорил, Шрила Прабхупад также говорил, Шрила Бхактивинода Тхакур также говорил, что даже если вы будете изучать читание Бхагавата, то это более практично для вас, вы сможете обрести бхакти. Я знаю, вы не заинтересованы, хотите, кто-то читает Бхагаватам, чтобы получить какую-то дешевую славу, но Шрила Бхактивинода Тхакур говорит лучше, если вы будете изучать читание Бхагавата, даже читание Чаритамриту не обязательно изучать, это такая очень лучше, если вы каждый день будете читать читание Бхагавату, хотя бы страницу читать из нее каждый день. Тогда мы сможем обрести бхакти. И вот у нас сегодня конец. И мы должны помнить первую шлоку, которую начал, я объясню. Jai.